Святое волнение. Одиночество стань, словно месяц над часом моим. Слышу, тихо грохочет с волной уходящий каменья. Вижу палый закатный туман, превращается в дым. То в алмазных венцах, то в венках полевых маргариток, то в одеждах рабынь, то в багряных плащах королев, то как ветер смеясь, то с лицом устремленным от пыток, в круг меня наклоняется хор возвратившихся дев. Взор ваш ласков, как прежде, и шах, как бывало, осмелел. Значит, тот я, что был, если прошлый мне мир возвращен. Подходите, шепчите, я был вам и буду вам верен. Никому не открою я ваших священных имен. К вашим ласковым пальцам прижму воспаленные веки, к вашим грудям знакомым устало прильну головой. Сестры, нежные сестры, я в детстве обклялся навеки, только с вами я счастлив. Только меж с вами я свой. Затихает вдали успокоенный ропот отлива. На волнах потухает змеиности лунных экран. И в венке маргариток, склонясь надо мной, торопливо мне рассказ о прожитом в разлуке